И что будет, если вы видите в городе? Привет, цветы подарят. Родителям привет передайте, пацаны. Любимым женщинам, детям. Тебе цветы подарят. Нет, а семья, может, твоим друзьям. Нет. Ну, знакомым, хорошим потом. тебе цветы подарят. Не, мне не подарили. нужно тебя. Ну, я думаю, тебе денег нету, хороший букет купить. У меня денег да. а мне денег. хватит тебя заказать. Заказать? Хочешь, да? Ну закажи, ну, закажи. Что заказать, ну что ты хочешь, ты хочешь заказать что меня? Тебе заказать? А как ты хочешь заказать меня? Я тебе могу заказать цветы. Не, мне не нужно, себе закажи. Значит, а, а, что -то а что так грубо разговариваешь? Я не, я не хочу с вами общаться. Я тебе еще а я не хочу не с вами выходит. общаться. Товарищи милиционеры, можете сюда подойти? Товарищи милиционеры. Ну и что? Ну, и шо? ну и шо? Вот это ты мне говоришь? Мне говоришь, товарищи милиционеры, мне тут физически угрожают, можете задержать этих людей? Кто у вас старший? Где вы не знаете. Да. Вам не стыдно, не мужики? Дважды судимый есть среди вас? А у вас, главнокомандующий, дважды судимый. Парень, а что вы скажете о материал своим? А? Детям, которые будут из жопе жить, блин, еще 20 лет. Что вы выпустили? -то? Что -то... Кого вы их выпустили? Ну их запустил и, и вы. Вообще вы кого защищаете сейчас? Они же мужики, они милиционеры, они водки, наверное, дофига выпили настоящих мужиков. За, за звания, за погоны. Присягу давали. Выпустили провокатор да. Да, сюда-сюда. Потом бы тебе я что что-то не в порядке. Парни, когда мы будем жить уже нормально, скажите. Вам что приятно давать честь кому? Зэку, который дважды Где два ваша офицера? Где ваша честь какая-то? О чем вы говорите? За тысячу гривен вы себя готовы делать непонятно что? За что?